Здравствуйте, уважаемые телезрители. Программа «Мордовский блок новостей» или «Эхо Мордовии». И новости осенние 2019 года из жизни Республики Мордовия будет комментировать искусствовед Виктор Борисович Махаев. Виктор Борисович, а вы когда последний раз играли в компьютерные игры? Я никогда не играл. Я вообще в игры не играю, я их не люблю. Я не игроман. Ну вот, мне кажется... Я против игры. А почему десятки миллионов людей Нет, в России играют? Я против игры, но с другой стороны наука и искусство – это тоже игра. Но более высокого полета. Вот я за такую игру. А азартные игры мне интересны. А вот компьютерные игры, десятки миллионов людей играют. Это азартные игры, мне это не интересно. Так они бесплатно играют, там кто победит просто? Ну, там какие-то чувства такие разжигаются внутри человека. Мне такие чувства непонятны и даже неприятны. А почему люди играют в компьютерные игры? Болезнь, социальная болезнь. Они же удовольствие получают от этого, им же не боль доставляет. Это вид наркотика. Но, а вред какой? К сожалению, человек без наркотиков жить не может. А какой вред от компьютерных игр? Уход от реальности. Непонимание реальности и невозможность в реальности продуктивно жить. Я вот тоже уже лет 10-15 не играл в компьютерные игры. В ноябре Владимир Ильич Волков встретился с руководителями IT-компаний местного, родом из Мордовии, и пообещал, что мы постараемся превратить Саранск в столицу киберспорта. Откроем здесь центральный офис кибертурниров и так далее. Как вам кажется, получится и правильно ли эта идея? Власть хватается за любые идеи, лишь бы остаться на плаву, и чтобы республика была бы не дотационным регионом, а каким-то, не таким вот отсталым. Вот и все. А получится, не получится, трудно сказать. Наверное, не очень. То есть надеяться привлечь деньги на производство? Ничего плохого такого, патологического, наверное, нет. И это надо, может быть, развивать. Как бы такую спортивную игру и технологии, конечно, нужно тоже развивать компьютерные. Они, может, пригодятся для чего-то другого, более серьезного. Вот. Но с этим бизнесом не знаю, как получится у нас. Наверное, не очень хорошо. 27 ноября финансовый университет при правительстве подвел итоги исследования качества жизни в городах России, в столицах, с точки зрения населения. И вот жители Саранска, их оценка, общая оценка положения дел в городе на 65-м месте из всех столиц России. Как вам кажется, они заблуждаются или, может, пессимизм? Я не знаю, насколько точно был сформулирован вопрос. Потому что от постановки вопроса социологических исследований очень много зависит. Может быть, он был какой-то расплывчатый. Такой вопрос, на который ожидаются какие-то определенные ответы. Поэтому тут очень трудно сказать. Это такие опросы, наверное, надо к ним относиться так вот как-то спокойно. Все относительно, в том числе эти вопросы-ответы. 7 августа Федеральная служба госстатистики опубликовала ежегодную таблицу суммарного коэффициента рождаемости, число родившихся детей на одну женщину. Мордовия, тут вот данные с 2012 года, стабильно, Мордовия 2-3 место с конца. Почему? Жизнь плохая в целом, и перспективы очень туманные, смутные перспективы. Вот, собственно, и все. Дело в том, что вот этот вопрос, он не такой простой на самом деле. Наверное, большая рождаемость такая вот, свойственна для крестьянских обществ, для деревни. В городе она резко понижается, эта рождаемость, а в депрессивном городе она просто исчезает и сходит на нет. Вот такая закономерность существует. Социологи ее выявили. Вот. Но бывают и исключения. Например, довольно высокая рождаемость была в 30-е годы в Советском Союзе, несмотря на коллективизацию репрессий. Вот такие парадоксы бывают. Я не знаю, с чем они связаны, с какими-то такими странными явлениями. А вот как мы добились именно 2-го места? Или всегда мы были на 2-м месте примерно? Я не знаю, где мы были по рождаемости. В советское время и в 90-е годы. Вот несмотря на стабильность и в целом на такую вот жизнь без каких-то вот таких вот потрясений очень сильных, вот такая картина перед нами. 23 сентября в администрации Саранска состоялось общегородское родительское собрание. Семья и школа, вместе учим, вместе воспитываем. И вот там
Петр Николаевич Тултаев открыл вопросом, почему так нередко происходит в наших школах случаи жестокого отношения друг к другу, а закончил рассказом, что он рос в многодетной семье, 7 детей, отец всех порол времен, и это пошло только на пользу. Как вам кажется, он вопреки этому добился успехов или благодаря тому, что было насилие в семье? Это время было другое. Это была другая эпоха. Он, видимо, застал еще такие остатки, реликты патриархальной жизни, патриархальной системы в деревне. Там она, наверное, до 50-х годов, до 60-х годов, наверное, как-то вот в каких-то формах существовала. Вот. Потом он стал горожанином. Это совершенно другая социальная среда, и там правила другие, в том числе отношения к детям другие. Вот. Ну а сегодня это совершенно иное время, и сравнивать вот эти вот два предыдущих этапа совершенно нельзя. А когда детей бьют родители, это идет на пользу детям? Смотря какие семьи, и смотря как бьют. Если это такое небольшое наказание за что-то существенное, за какой-то проступок, то это, наверное, как-то приемлемо. Вот. Но какое-то превышение этого наказания, оно, конечно, неприемлемо. Сегодня совершенно другие законы действуют, нежели 50 лет назад, 100 лет назад, 200 лет назад. Общество гуманизируется. По крайней мере, вот такое общество индустриально развитых стран. Оно гуманизируется. И то, что было в порядке вещей в прошлом, сегодня уже считается каким-то отклонением. По итогам 2018 года Мордовия вошла в 30-ку лучших субъектов по качеству образования. Вот. Будем доверять этим цифрам. А 27 августа Владимир Ильич Волков на образовательном форуме поставил задачу Мордовии войти в 10-ку лучших региональных образовательных систем России. Получится ли это и что нужно для этого достичь? Ну, для этого очень много нужно делать. Во-первых, кадры должны быть подготовлены. Не думаю, что у нас кадры самого высшего уровня и в вузах, и в училищах, в колледжах, и в школах. Не уверен в этом. Потому что идет система, идет процесс реформирования образования, как высшего, так и среднего. Он зашел в тупик, как все понимают, и поэтому чего-то ожидать от выпускников очень трудно. Вот, так что, я не знаю, цель, конечно, хорошо поставлена, правильно поставлена, за это нужно бороться, но что получится, так сказать, очень трудно. Все остальное в республике есть. То есть инфраструктура какая-то, библиотеки, вузы, школы, училища, колледжи, какая-то структура факультетская, институтская, все есть. Но вот кадры, их отношения, их психология, их компетенции, это под вашим вопросом. Вот вы возглавляете Мордовское региональное отделение ИКОМОС. Как вам кажется, вот за этот год какие, может быть, основные поражения у жителей Мордовии по потере каких-то памятников или восстановления каких-то объектов культурного наследия? Ну, каких-то катастроф не было, слава богу, но и каких-то удач тоже не было. Ну, исключая, наверное, завершение регенерации Санаксарского монастыря. Весной и летом там шли ремонтные работы, видимо, сейчас это приведено в полный порядок. Надеюсь, что и могила Ушакова тоже в надлежащем виде выглядит, чего раньше долгое время не было. Вот, наверное, вот это вот единственный успех. Что касается Темникова, я там не был после проведения благоустроительных работ, поэтому не могу сказать, чем в конечном итоге грантовые деньги реализовались, в каком виде. Проект я знаю, он, в общем-то, не такой плохой, но деньги очень маленькие, поэтому тут не разгонишься. Но чем это кончилось, я не знаю. Деньги выделились очень поздно, буквально в сентябре, в октябре. За эти вот холодные месяцы что-то трудно было сделать, но я думаю, что что-то было сделано. Вот. Предлагались по другим городам проекты регенерации, какой-то реконструкции, такое благоустройство по Краснослободску, например. Сейчас готовится по Калуге материал.
Вот. Но что из этого будет, пока непонятно. Они пока ничего не получили, хотя участвовали. Вот. По большому количеству памятников истории, культуры, архитектуры, которые находятся в очень опасном, таком угрожающем состоянии, пока никаких подвижек не было. Вот. Но самая большая наша боль — Ивано-Богословская церковь в Саранске. Надо 170 миллионов рублей на ремонтные работы. Насобирали, по-моему, 5 миллионов рублей, ну, еще какие-то гроши. Вот, что будет дальше, непонятно. Но это самый главный наш памятник городской, самое старое здание в республике, поэтому тут надо приложить, конечно, очень большие усилия. Но катастроф не было, уже хорошо. А в самом худшем случае, если в ближайшие годы не наберутся эти деньги, то это здание может рухнуть? Нет, оно не рухнет. Вот. Но деструкции его, фундаменты, стены, своды, они очень будут серьезные. Они увеличиваются, трещины, они удлиняются. Это очень плохо. Так идет из года в год. Конечно, это дорогостоящее мероприятие — реконструировать, ремонтировать, реставрировать такие памятники. Вот. Но делать надо. Самое старое здание, да? Да. 2 ноября представитель корпорации развития Мордовии Светлана Кочеткова сообщила: в Мордовии зарегистрированы 1426 некоммерческих организаций, активно из них 115, систематическую работу ведут менее 35. Вот вам, как самому, по сути, представителю этого сообщества, как вам кажется, какие главные проблемы некоммерческих организаций Мордовии и какой помощи дополнительной или условий требуются от республиканских властей? Какая от властей помощь требуется, трудно сказать, но мне кажется, и некоммерческая организация, общественная организация, они у нас зачастую формируются по советскому принципу. Людей агитируют куда-то вступить, что-то сделать, что-то открыть, они собираются, на бумаге все это оформляется, потом ничего не делается. Это такой советский принцип — организоваться, чтобы ничего не делать, чтобы было на бумаге все, а в реальности ничего. И вот у нас сейчас тоже такое наблюдается. Наверное, по спискам много некоммерческих организаций, общественных организаций разного толка. Вот. Но какую нереальную работу проводят, трудно сказать. Наверное, работают, функционирует очень небольшая часть этих организаций. А все остальное существует только на бумаге, к сожалению. В Европе совершенно по-другому. Там очень ответственно относятся к общественной работе, к такой вот безвозмездной работе. Почти каждый такой трудоспособный член общества является членом 2, 3, 4, 5 организаций, как волонтером он очень много работает. То есть от подросткового возраста и до пенсионерского возраста там люди занимают очень активную позицию общественную, гражданскую. Про наших людей сказать нельзя, к сожалению. Очень инертные. И вот, кстати, меня вдохновили ваши инициативы по сохранению памятников, ваши статьи, в которых вы, как сказать, беспокоитесь, когда какие-то памятники собираются уничтожать или здания. А вы вот зачем вообще так себя смело вели? Вот статьи писали, интервью. Почему вы ведь почти один, который так смело высказывались, как бы в нарушении общего тренда какого-то вот инерции? Ну, я не один такой по поводу памятников истории. Большая группа краеведов у нас все-таки есть, которые рассказывали, защищали эти объекты, призывали людей активную позицию занять по охране нашей истории, культуры, объектов культурного наследия. Я не один такой. Никакой особой смелости тут, конечно, нет. Гораздо более смелые люди, градозащитники в Петербурге, в Екатеринбурге, в Москве работают. Подчас угроза для жизни. 26 сентября состоялось заседание правления общественной организации «Союз женщин Мордовии». Избрали нового руководителя. Она была заместителем долгое время, член партии «Единая Россия», мать 2 детей, депутат Горсобрания, заслуженный работник образования. Вам как кажется, у нас в Мордовии нарушаются ли права женщин? Как бы справедливо или равноправно ли распределяются должности по половому принципу? Вообще как к этой проблеме? Ну, считается, что надо выравнивать долю женщин среди занимаемых должностей, потому что очень много мужчин занимают. Ну, тут какие-то, конечно, есть диспропорции, но, мне кажется, не они самые существенные.
Ну, допустим, у нас республика национальная, поэтому все руководящие должности занимают у нас лица определенной национальности. Но это неправда. У нас представитель правительства, глава республики, представитель госсобрания русские. Они национальности не такой вот специфической, как бы, для нашей республики. Это повелось еще в 20-е годы, называется коренизация аппарата, когда на эти должности, на административную, в номенклатуру стали приводить нацменьшинства. Это по всем автономным республикам там было. Вот. Эта политика до сих пор в действии, реализуется до сих пор по какой-то вот такой советской традиции. То есть не по деловым качествам оценивается человек, а по принадлежности к какому-то клану национальному, этническому, к этнической группе даже в Мордовии. Это раньше было, а сейчас русификация И идет. сейчас тоже это идет. Сейчас тоже, даже в 90-е годы это обострилось, потому что вот эти связи, кумовство, землячество, эти связи усилились. В 80-е годы все-таки не так это было. Компартия следила, чтобы таких вот откровенных связей не было в номенклатуре. А в 90-е годы, в 2000-е они усилились, только усилились. Потому что тут и бизнес сыграл очень большую роль свою. Бизнес в политике, я бы так сказал. Когда в номенклатуру пришли какие-то кланы, родственные кланы. Вот, ну что говорить, в каждой республике, бывшей автономной, такие кланы у руководства. Вот, поэтому гендерная проблема не самая главная, а самая главная проблема кланов, которая приводит к коррупции. Дело в том, что засилие мужиков в политике коррупция не приводит. А вот засилие кланов в политике приводит к коррупции. Это намного страшнее. Поэтому, наверное, когда говорят о гендерной проблеме, просто перевод стрелки на нее, смещая внимание с других, более важных проблем. Ну, может, частично из-за этого. 20 сентября избрали нового руководителя национальной культурной автономии татар Якташлар, а 23-25 октября новый съезд Межрегиональной общественной организации мордовского народа. Вы сейчас сказали свою позицию по межнациональным отношениям. А вот какие-то, может быть, все-таки случаи притеснения неизвестны по отношению к татарам, может быть, их умаляют или... Ну, таких случаев я не знаю. Я хочу продолжить эту тему национальную. У нас довольно активное общество мордовские, татарские в республике и очень пассивное русское культурное общество. Оно просто незаметно. Хотя большинство населения в республике русские, доминирует у нас культура русская, а не какая-то и другая. Но почему-то вот так повелось еще с советских времен, с времен РСФСР, что русские занимают какую-то вот такую неактивную позицию. И то, что им все остается по остаточному принципу, они с этим уже смирились. И сегодня тоже такая же позиция. В умах, в сердцах, в чувствах, в эмоциях русских людей. Какие-то мы не собранные такие вот, какие-то очень пассивные. И это, к сожалению, во всех сферах жизни проявляется. И то, что, скажем, татары, евреи даже в нашей республике активные, это, конечно, вызывает нашу зависть. Нам бы так собраться, активизироваться, найти связи, найти деньги, найти спонсоров, чтобы такое заявить. К сожалению, пока не получается. Это наша пассивность, это наша болезнь национальная. Это наша беда. Я, кстати, когда приглашал людей для... Я вас прервал? Нет. Когда собирал людей для инициативной группы по увековечению памяти репрессированных, тоже обращался к представителям вот, еврейского сообщества, там, не знаю, как правильно сформулировать, никто не согласился, потому что, видимо, это страшно. Хотя среди всех остальных сообществ, получается, я нашел представителей. Но у меня вот, я как сам человек, я себя никакой национальности не отношу, считаю себя гражданином мира, но мне вот интересно, что представители всех национальностей считают, что именно вот их обижают, недооценивают вот у нас в Мордовии. Может, тогда и никого недооценивают, а все просто
Да нет, просто надо посмотреть, как функционирует национальное культурное общество. И мы можем понять, что мордовское самое активное, потому что оно подпитывается финансами, татарское тоже довольно активно, а вот русское очень пассивное. 9 декабря в отставку подал министр культуры, национальной политики, в том числе Антон Михайлович Чушкин. С 2013 года национальную политику ее обсудили, а вот с 2013 он и в том числе культурой руководит. Какие у вас, может быть, оценка состояния культуры? Вы сейчас говорили в национальном разрезе, а вот в целом развитие сферы культуры. Какие пожелания новому министру культуры Баулиной Светлане Никитовне? На личности переходить не будем, потому что это пошло. Правильно. Вся культура базируется на том, что денег нет. Денег нет, но есть много талантливых людей. Что с ними делать? Вот, пожалуйста, придумайте. Очень трудно. Дело в том, что если в регионе нет денег, если в регионе нет промышленности мощной, то никакой культуры, никакого искусства не будет. Вот раньше мы считали, что пусть мы какие-то недоразвитые в экономическом отношении, но у нас культура есть, у нас есть мораль высокая, нравственность. Так вот, я хочу сказать, что если какой-то экономической основы нет, то культура вся превращается в самодеятельность. Вот как раз то, что у нас и процветает. Мы видим самодеятельность, профессиональная культура у нас недоразвитая. Хотя талантливых людей очень много, как в любом регионе. Что с этим делать, никто не знает, потому что не знает, где взять деньги. А без этого в современном мире культуру не построишь. В Саранске 105 тысяч пенсионеров, в Мордовии 256 тысяч пенсионеров, а вот инвалидов, людей с ограниченными возможностями на 1 ноября 69 тысяч почти. Первая группа, самая тяжелая, 10 143. Как вам кажется, вот мы, получается, этих людей не видим, они все дома. У нас город, республика, насколько приспособлена для их удобного передвижения по улице? Ну, сейчас она, конечно, более приспособлена, потому что Саранск благоустроен неплохо, райцентры неплохо благоустроены, хорошие автодороги связывают многие населенные пункты. Поэтому можно сказать, что какой-то уровень благоустройства существует. Но все-таки создание безбарьерной среды в масштабах целого региона – это громадная задача. В Европе она не выполнена, эта задача, во многих странах просто. Во многих странах Европы есть такие знаковые объекты, которыми все гордятся, предъявляя пример такой безбарьерной среды. Какие-то вокзалы, музеи, театры. Но это единичные примеры. В Европе тоже не так все благополучно обстоит. Дело в том, что обустроить всю среду безбарьерно почти невозможно. Это очень дорогая задача. Но какие-то фрагменты такие, они есть, так что можно сказать, что у нас не так плохо обстоит дело. У нас республика не такого большого размера. Скажем, возьмите Якутию, как там инвалидам живется, наверное, очень плохо. Так что у нас, наверное, еще приемлемо, удовлетворительно. 9-10 октября и 5 ноября стали известны случаи, как в СИЗО номер 1 Саранска и исправительной колонии номер 7 в Мордовии десятки осужденных совершали, вскрывали себе части тела в знак протеста против, как они считали, избиений. После этого туда правозащитники направились в прокуратуру, пока один из журналистов, один из участников ОНК Мордовии, Денис Тюркин, сообщил, что были избиения этих заключенных, и его за это не включили в новый состав общественной наблюдательной комиссии. Как мы будем решать, чтобы гуманизировалась эта система? Я не специалист по этой системе, но то, что у нас общество жестокое, и злость могут вымещать на люди, которые не могут себе ответить, это факт. Наверное, эта система является таким местом, где одни люди могут проявить свою жестокость по отношению к другим людям, которые не могут ответить. Я так думаю. Получается, эти надсмотрщики, сотрудники ФСИН избивают заключенных по той же самой причине, по которой многие родители избивают своих детей, потому что они не могут
по-другому поют свою позицию и знают, что никакой ответственности они не понесут. Но, разумеется, также в армии дело обстоит, также начальник подчиненный, также мужчина, женщина, также в семье жестокость. Да, все так. Это общий уровень насилия, жестокости, злости очень высокий в нашем обществе. И он только нарастает, к сожалению. Сейчас опасный вопрос, быть осторожным. Значит, в конце сентября эмигрировал из Мордовии в Финляндию, ехал руководитель региональных отделений «Открытой России» и штаба Навального, а Евгений Геннадьевич Пашуткин, потому что его арестовали счета, 2 административных штрафа, и грозила уголовная статья, посадка и запрет на выезд страны. И он это успел уехать. А 12 ноября умер сооснователь и зампред регионального отделения «Яблоко» Владимир Евгеньевич Гридин. Вот он мне рассказывал на протяжении 1,5 лет, что к нему проверки прокуратуры его вначале довели до инфаркта весной прошлого года, а теперь вообще он не выдержал, умер. Как вам кажется, вообще вопрос такой, жителям Мордовии, учитывая всю ситуацию в стране, в республике, так выражать свою позицию по таким острым вопросам, политическую свое мировоззрение, чтобы этого человека, допустим, юношу, студента или взрослого человека, пожилого человека, чтобы его не уволили, не репрессировали, не мешали жить, как-то как нужно умно выражать свою позицию и безопасно? Ну, конечно, не нужно выражать, но дело в том, что названные вами политики, вот эти силы политические, в нашей республике имеют мизерное значение. Их никто не знает, они незаметны. Их деяния никак не оказывают никакого влияния на жизнь в нашей республике. В нашей республике более сильные другие партии, ну, конечно, прежде всего, это коммунистическая партия, я думаю. Ну, наверное, потому что их счета не арестовывают, КПРФ, их на дела уголовные не заводят за то, что они осуществляют деятельность нежелательной организации. КПРФ как бы желательная организация. Может быть, потому что им условия лучшие? КПРФ – главный конкурент правящей партии. Других конкурентов у нее нет. По всей стране. В нашей республике тоже. Все остальное – это мелкие политические деятели. Они, конечно, могут говорить все, что угодно, приезжать, уезжать, эмигрировать, возвращаться, но никакой роли их деятельность, к сожалению, не имеет. А то, что они уезжают, умирают, жалко или как бы ничего страшного? Государство не обвиняет? Если бы они были крупными деятелями, весомыми, со значимой позицией, которую воспринимали бы люди, тогда да. Но в противном случае, ну что ж. 8 сентября во всех районах Мордовии, кроме Саранска, прошли муниципальные выборы. Участвовало 1054 кандидата, а наблюдателей было, получается, в 2 раза меньше. Как вам кажется, почему вот такие, как я, которые не верят в честность выборов, то 390 по «Единой России» из 392 победили, но мне и вот таким, как я, сотням тысяч жителей Мордовии, лень один день в году потратить на наблюдение. Как вам кажется, почему мне так не хочется взять ответственность на себя и время потратить? Наше общество политизировано, конечно, но это такая политизация эмоциональная. Это обсуждение на кухнях, когда мы ругаем начальство, власть ругаем. Ну и дальше этого наша политизация не заходит. Давно пора каким-то образом наши эмоции превратить в действенные общественные институты, чтобы у разных социальных групп была какая-то четкая позиция, были какие-то лидеры, чтобы они заявляли об этой позиции и отстаивали права. Вот с этого начинается политическая работа, создание партий. К сожалению, мы до этого еще не доросли. Ну, нам лень в этом участвовать, надо тратить свое свободное время. У нас ментальность такая, да, у нас ментальная несовместимость с такой вот либеральной, западной, демократической системой, к сожалению. Но, может быть, через какое-то время мы созреем до этого. Ну, я надеюсь, потому что без этого современное общество не может работать полноценно. 7 сентября новый министр внутренних дел Мордовии Борис Маркович Шенькин, опять
вы личности не комментируете, но в целом он привлек из Москвы 2 своих, видимо, доверенных лиц, назначил на руководящие должности в Мордовском МВД, а до него был Юрий Васильевич Арсентьев. Ну, это, может, пожелание новому руководителю полиции, как должна преобразиться система обеспечения правопорядка в республике? Ну, у нас никаких происшествий таких очень серьезных не было, вот, в отличие от других крупных таких столичных регионов. Поэтому в целом-то обстановка такая удовлетворительная, можно сказать. У нас нет разбоя на улицах, грабежей, насилия какого-то. И даже окраины городов и села в зимнее время, в темное время ночное, они более-менее такие спокойные. Вот, поэтому я считаю, что то, что пишет один еженедельник о криминале таком вот возродившемся, как вот в 90-е годы почти что, вот, по-моему, это неадекватная оценка ситуации, преувеличенная, гиперболизированная. А вот участковым мордовским, саранским какие вы пожелания могли бы дать? Честно говоря, давно не видел на улицах хулиганов, дебоширов, пьяниц, распустившихся личностей. Вот, поэтому мне кажется, что ситуация под контролем. Слава Богу. Вот осенью в международный опыт в Гааге, в Германии, в Праге, в Вильнюсе, столице Литвы, проходили многосоттысячные митинги. И интересно, что они были с участием тысяч комбайнов, экскаваторов, сельхозтехники. И жители этих городов, получается, несмотря на заторы, пробки, парализацию городского движения, они терпимо относились к протесту своих вот сограждан. А у нас 7 сентября, 8 октября в Саранске тоже протестовали сотрудники коммунальных организаций, и тоже вот одни из них вот перегородили бульдозерами въезд на мусорный полигон. Как вы посоветовали вообще людям защищать свои права, когда им задерживают зарплату, как себя вести, как относиться к тем, кто протестует, вот к этой проблеме? Власть видит население быдло, но мы ведем себя соответствующе, в соответствии с этими ценными указаниями. Нет, если продолжить дальше, я могу продолжить. Да. Мы не можем, как в Европе, выразиться в своих требованиях вот так вот сразу, открыто и цивилизованно. Европейцы, видимо, своими вот демонстрациями, забастовками, параличом транспортной системы какие-то добиваются уступок со стороны правительства и работодателей, улучшая свою жизнь. То есть они влияют на политическую ситуацию в прямом смысле, напрямую. Вот. Нам пока это недоступно. Мы этим инструментом не владеем. У нас ментальное расхождение очень сильное. Но в нашей истории были такие все-таки эпизоды, когда народ выходил на улицы и сметал правительство. Ну, может быть, это слишком так вот грубо, но тем не менее эту практику можно вспомнить. Мы ни к чему не призываем, но хочу вас в таком быстром режиме прокомментировать. В 4 районах избрали нового руководителя, и, может быть, у вас есть там какие-то объекты культурного наследия, архитектурного, исторического значения, которые нужно сохранить? Или вы советуете больше внимания уделить, чтобы сохранить эти объекты? Вот в Лямберском районе есть какие-то здания, которые надо новому району светить? Там существенных мало. Дело в том, что все предшественники вот этих новых руководителей постарались довести до ручки зачистить объекты культурного наследия. Ну, это, в общем-то, не их предшественники виноваты, наверное. Советские. Целое поколение, или 2 поколения, 3 поколения советских людей, которые привели ценное, ценнейшее культурное наследие в руинированное состояние. Вот это их вина. Поэтому ждать от вновь назначенного руководителя каких-то шагов в этом направлении не приходится. И даже дело не в том, что надо денег очень много на восстановление всех этих руин и приведение в порядок и благоустройство этих поселений.
Вот. А дело в том, что от самого наследия остались крохи. И что с этим делать, никто не знает. Но тем не менее, вот Лямберский, Краснослободский, Рузаевка, Рамадановский, может какой-то вот один объект из этих 4. Краснослободский, мы над ним работали. Он подавал заявку на грант в мае. Эта заявка не прошла на благоустройство. Мы это кто? Группа архитекторов. Мы выполнили проект. Вот, пока эта заявка не прошла, но хочется, чтобы у руководства района и города руки не опустились, чтобы они ежегодно улучшали эту заявку и подавали ежегодно на историческое поселение, на комфортную среду городскую, на малые населенные пункты. Вот, ну, так или иначе, надо добиться, чтобы заявка прошла, потому что, получив заявку, может что-то сделать в городе, а потом дальше думать, как приводить в порядок поселение. Виктор Борисович Махаев, спасибо вам большое. Спасибо.